Площади лесов региона увеличатся. Только в этом году в Даниловском и Петровском лесопитомниках посеяли 450 килограммов семян хвойных деревьев. Они уже дали всходы. Через 2 года саженцы используют для восстановления 7 тысяч гектаров леса. Эта работа ведется в рамках нацпроекта «Экология». Теперь для лесовосстановления будут использовать свой посевной материал, а не закупать в других регионах, как раньше. И вероятность, что растения приживутся, выше. Всего в этом году в Ярославской области планируется высадить более 6 миллионов хвойных деревьев.